Всем доброе утро, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание» на кофейной гуще. Гремит, стучит, кто и что на вашем пороге стоит, что дверь открывает и кто на ваш порог уже ступает. Давайте рассмотрим такую чашечку на самые ближайшие события. Я начинаю. Вам заранее спасибо большое, что пришли. Спасибо за просмотр, за лайк, за комментарий, за подписку, за все. Так. Закрыть что-то, замок. И уехать или уйти куда-то с рюкзаком, какая-то поездка или вот движение, шаг делается, размах на шаг. И почему-то в голове много эмоций, переживания или грядет какое-то эмоциональное событие. Здесь перед лицом чаша. Вот человек будет то ли гостем, то ли собирается, вот когда все внимание на этого человека быть. Вот уйти куда-то, где все внимание будет на этого человека. Закрыть, я не знаю, дом, квартиру, что-то. Мои дорогие девушки, женщины, у вас нерешительность из-за излишней эмоциональности. Вы на какой-то момент вашего будущего никак не решаетесь пойти, никак не решаетесь вот этот шаг совершить из-за излишней эмоциональности. Вы в некой работе, семерка, в некой задаче или проблеме воспользуетесь помощью третьего человека. Скорее всего, здесь два человека будут обращаться к помощи кого-то третьего. И почему-то опять присутствует много эмоций. Вот этот человек эмоционально с вами связан или связан с вами какими-то эмоциональными проблемами, я не знаю. Третий человек. По событиям прошлого. В прошлом что-то хорошее произошло, но эту радость кто-то подпортил. Вот нельзя было почему-то на все 100% насладиться каким-то позитивным событием, происшествием в прошлом, потому что кто-то это подпортил или что-то это подпортило. Это не столько в прошлом, скорее в настоящем моменте вы находитесь на пороге, когда что-то готовы даже не отдать, а задвинуть далеко и надолго. Вот, как знаете, поставить на чем-то важном для себя крест. Знаете, что долгое время что-то не будет получаться делать, либо что-то важное для себя не будет получаться каким-то образом взять или воспользоваться. Ставите на какое-то время крест на чем-то достаточно важном для себя. Как будто бы готовитесь к чему-то. У вас в прошлом период, когда либо находились в одиночестве долгое время, либо как вот, знаете, любовное отшельничество. Сами отгородились от кого-то и оказались в одиночестве. Или решили побыть в одиночестве на такой момент. У вас уже в прошлом было ожидание какого-то гостя человека. Гремит, стучит, кто и что на вашем пороге стоит, что дверь открывает и что на ваш порог ступает. Много кофейной гущи, много вот пелены, как будто бы. Из центра идет, знаете, как будто сами не хотите отпускать какую-то иллюзию, или находитесь в пелену некой иллюзии, или занимаетесь самообманом. Я вот эту пелену перед глазами, перед центром вижу не первый раз. В чем-то почему-то нравится обманываться. Общество людей, которое вам несет продвижение, путь наверх. Уважение, почет в обществе, поддержка вот целой группы вас. У вас в ближайшем будущем представится какой-то шанс, который необходимо будет воспользоваться. И несколько здесь символов, семерка работа, Д дом, буква А в перевернутом положении, какую-то информацию, какую-то ситуацию исправить вот либо с детской темой, либо с темой начинания, дела, бизнеса и так далее. Работа, дом. Как будто бы получится схватить удачу за хвост, не упустить шанс, который будет показываться на ненадолгое время. К вам в ближайшем будущем придет информация, и эта информация
будет источником вдохновения, или информация придет, какая-то новость придет, и она будет стартом для вдохновения, стартом для вашего действия. Вот такого рода новость или информация придет, что-то информативное. Долго выжидали, затянулся момент, и наконец-то и руна перемена жизни здесь прорисовалась. Знаете, мои дорогие, будет ситуация, когда вот назревает что-то, и вот показывается, либо совершается какое-то действие, либо, опять пример, в прямом или переносном смысле, наконец, вот ждать и наконец-то разродиться в чем-то. Вот такой здесь момент. У вас вообще в начинаниях несколько букв У прорисовалось, как будто бы успех связан будет с начинаниями, с делами, с вашим творческим каким-то аспектом, с творческой сферой вашей жизни. Будет то ли событие тяжелое достаточно, как камень навалилось, и оно вот грузом идет, или то, что не отпустили все еще. Могут тревожить, либо могут стригерить, как правильно сказать, что-то напомнить может о тяжелых воспоминаниях о прошлых событиях. Они как грузом идут. Что-то опять вспомнить и разбередить какую-то рану зажившую. Так, огонь. Вы будете осуществлять задуманное. Вот это опять связано под силуэтом, где вы что-то являете миру, созидаете или вот разрождаетесь чем-то. Осуществление идеи. Так, мои дорогие, будет почему-то момент, когда на вас смотрят окружающие вас, причем близкие люди, это рядом с центром, так, фокус, прорисовались люди, и они могут испытывать к вам какие-то завистливые эмоции. Вот то ли вы не досказываете плохую сторону, не показываете, не рисуете полную картину, но люди могут вам завидовать в какой-то одной из сфер вашей жизни. В чем-то вы на пятерке смотрят, как будто бы более успешный или успешная. Вами может завладеть какая-то идея. Можете быть одержимы некой навязчивой идеей. Все сводится к ней. Голова занята, вот, и это не дает посмотреть на что-то другое. Мысли только об одном. Рука вытягивается, вам кто-то может предложить что-то. С одной стороны, вот с расчетом на успех, пятерка мягко вырисовывается, а с другой стороны, вот этого предложения хотите вот мягко увильнуть. Это, скорее всего, какое-то неприятное предложение или предложение, которое может вас не то что расстроить, озадачить в таком ключе. У вас в сфере дома 4. Там, где будут дариться какие-то либо подарки, либо радостные события. Радость, праздник, может быть. Сцена прорисовалась: мужчина, робкий, неуверенный в себе, и женщина, которая очень активно жестикулирует. И эта женщина показывает этому мужчине... Женщина побольше здесь. Вряд ли она постарше, это просто женщина, видимо, более громкая, более волевая, что ли. Здесь очень много эмоций у мужчины. Сердце в пятки ушло. И женщина как будто бы показывает, либо вот разозлилась на что-то. Что делает мужчина? Так. Гремит, стучит. Кто и что на вашем пороге стоит, что дверь открывает, и кто на ваш порог уже ступает. Как-то подскакиваете из четверки, встаете резко. Резкое дело, резкая активность. Или не удалось отдохнуть, или вот на фоне отдыха резко взять и начать действовать. Мои дорогие девушки, женщины, у вас победа в руках.
У вас, знаете, период короткий, но очень насыщенный, и он будет характеризоваться каким-то, когда все роскошно, все так, как вы хотите, и все вам нравится в таком ключе. Там, я не знаю, 1-2 дня, когда полностью изобилие в чем-то проявляется. Либо вы окружены детьми, либо вокруг вас вот кто-то максимально инфантильный, вот ребячески себя ведет. Дети, ребячество, какие-то детские шалости в таком ключе. Мужчина рядом с вами, какой-то ближайший мужчина, либо вы, мои дорогие мужчины, будете праздновать что-то в ближайшем будущем, праздник, отпраздновать что-то. Предложение: 2 человека разговаривают о том, что необходимо нажитое сохранить или хранить. То есть давай не тратить, не растрачивать, а как-то вот ужмем аппетиты. Здесь все с рыбьими хвостами. Какая-то эмоциональная ситуация, связывающая нескольких людей. Вот один старший человек на своем горбу или на своей спине, несущий 2 людей. Эмоциональная ситуация, кто-то вообще связанный, вообще от этого человека ничего не зависит. Это человек как вот в очень лимитированных, очень ограниченных условиях находится. 3 периода времени вот такая история будет продолжаться. И, скорее всего, она связана с домом. Крыша дома прорисовалась. Здесь каждый друг от друга зависит, или вот каждый друг с другом связан. Может быть, родственники. Кто-то будет корчить гримасы или рожицы, что в центре очень много лиц, что здесь прорисовалась маска. Вот такая чашечка прорисовалась на самые скорые события вашей жизни, мои дорогие. Как всегда желаю, если был какой-то негатив, пусть останется только в этой кофейной гуще. А на самом деле придет и проиграется только счастье, только успех, только радость, любовь, мир, здоровье и благополучие. Спасибо вам за внимание, всем прекрасного дня и пока-пока.